Пошли кушать. Девушки были просто очарованы. Иди, не. Каждая была... Иди сюда. Иди. Иди садись. Мы говорили, а ты послушай. Садись. Садись. Вот мы сегодня были. Самый шикарный дом. Где? Лапшичку? Давай достанем. Давай. Садись себе. Иди садись, кушай. И на ней получается памятная лента. Садись на меня. Давай посмотрим, ступенечка. Следующая номинация «Мисс Элегантность». На сцену приглашается директор сети салонов парикмахерских АПС Любовь Владимировна Соловьева. Французского слова означает изящный и изысканный. Девушка, которую сейчас назову, девушке вернее, хотелось бы пожелать, чтобы она покорила подиум Парижа и была бы настолько еще изящной и элегантней. Это номер 6. Максименко Ольга. Номер 6. Мисс Элегантность 2007. Памятная лента и замечательный подарок. Замечательный подарок мы дарим нашей очаровательной участнице, косметический набор. Спасибо. Следующий мисс Вдохновение. Итак, дорогие друзья, мисс Вдохновение. На сцену приглашается представитель фирмы Мэри Кей.